Сергей Лойко, Лос-Анджелес Таймс Шановные паны президенты Дозвольте, будь ласка, вам задать О, прошу Просто только что вернулся из Киева Еще в воздух свободы не выветрился ну, отлично, давайте вы, а... вы, вы в первой части выступили хорошо Заготовленная речь у вас Сейчас. удалась Теперь подходите ко второй а, В 2008 году в августе Состоялось Всем известная военная операция в Грузии, в результате которой сейчас в Абхазии и в Южной Осетии находятся российские военные базы. Западные обозреватели и политики, многие из них, продолжают утверждать, что таким образом было закреплено отторжение существенных территорий от суверенного государства. Вопрос мой про Украину. Как известно, к вам поступили призывы не от какого-то деревенского или городского сумасшедшего, а от людей, наделенных властью, депутатов, ввести войска в Крым. Они прозвучали во время самых крупных митингов, антиправительственных митингов, проевропейских митингов в Киеве. Вот у меня такой вопрос. Накануне, накануне конфликта в Грузии, российское российское дипломати, российские дипломатические ведомства раздавали тысячи паспортов российских жителям, не гражданам, а жителям Южной Осетии и Абхазии. И потом, когда этот конфликт случился, Россия заявила, что она защищает, она вынуждена защищать интересы российских граждан. У меня вопрос: возможно ли, даже гипотетически? Ситуация, в которой вы также будете защищать интересы русскоязычных э, жителей Крыма, скажем, или российских граждан того же Крыма, или военную морскую базу в Севастополе, в случае ухудшения ситуации, возможен вообще в природе ввод российских войск в Украину или нет? Надо получить точный ответ. И при каких условиях? Спасибо вам большое. Вы сравнили ситуацию с Южной Осетией и Абхазией с ситуацией в Крыму. Считаю, что это некорректное сравнение. Ничего подобного с Крымом не происходит того, что происходило с Южной Осетией и с Абхазией. Потому что эти территории в свое время объявили о своей независимости, и там был, к сожалению крупномасштабный, если говорить в региональном разрезе, кровавый межэтнический конфликт. И это не первый конфликт подобного рода, если иметь в виду 1919 и 1921 годы, когда проводились карательные операции в связи с тем, что после распада Российской империи эти территории заявили, что хотели бы остаться в составе России, а не в составе независимой Грузии. Поэтому здесь нет ничего нового. Кроме того, для того, чтобы остановить кровопролитие, как вы знаете, на этих территориях находились миротворческие силы, представленные международные, имеющие, имевшие международный статус и состоявшие главным образом из российских военнослужащих, хотя там и были и грузинские военнослужащие были и представители вот этих территорий непризнанных тогда республик. Наша реакция была связана, в том числе. Не, э, не с э, защитой российских граждан, хотя, хотя это тоже имеет значение, и не маленькое, но связано были, с, было с нападением на наших миротворцев и убийством наших военнослужащих. Вот в чем дело, вот в чем была суть вот этих событий. А в Крыму, слава богу, ничего подобного нет, и, надеюсь, никогда не будет. У нас есть договор о, о, о пребывании там российского флота. Он продлен, как вы знаете. Продлен, я думаю, в интересах обеих, обоих государств, обеих стран. И наличие российского флота в Севастополе, в Крыму, является серьезным стабилизирующим, на мой взгляд, фактором и международной, и региональной политики. Международной в широком смысле, в Черноморском регионе и региональной политики. Нам не безразлично, положение наших соотечественников. И, кстати говоря, мы постоянно поднимаем эти вопросы применительно к ситуации с нашими соотечественниками в некоторых странах Евросоюза, в частности, в прибалтийских государствах, где до сих пор существует такое абсолютно нецивилизованное понятие, как негражданин. То есть это и не гражданин, и не иностранец, и не апатрит, вообще неизвестно, что такое. Лишенный политических прав и свобод. И это наши уважаемые коллеги из Евросоюза терпят почему-то, считают, что это нормально. Мы считаем это ненормально и будем дальше продолжать бороться за равенство прав. Это относится ко всем государствам. Но это совсем не значит, что мы собираемся махать шашкой и водить войска. Это полная ерунда, ничего подобного нет и быть не может.